Приятного времяпрепровождения. С вами Козел Альпийский. Наверное, последний будет ролик сегодня, который я заснимаю. Сниму я небо. Помните, я летом небо снимал? Небо, сосны. Сейчас не облачко, небо такое, как вот как раз тогда, когда я снимал на скамеечке. Вот видите, вот эти деревья за забором в кадре. Я сейчас туда не выхожу, на территорию очень много, очень сложно ворот открывать. Долго это. И пока весенние сильные ветра не ответрят, это после после 1 мая даже будет снимать сложновато. Я хотел на выпуск пораньше, в конце апреля выгнать, но здесь сумасшедшие ветра, просто невероятные ветра. Я уже рассказывал. Корабль поплывет без воды, только парус подними. Так что вот не получается. Но вот как только ветра ответрят, снова будут ролики про выпас. Может быть, не такие долгие. Скорее всего, не такие долгие. Может быть, пару роликов я и запишу долгих, не знаю пока. Все туманно в этом отношении. Про с солдатиками тоже все туманно. Буду я их снимать или не буду снимать вообще, не знаю. Посмотрим. Ну, когда-то в любом случае буду. Вопрос скорости, потому что очень-очень много всяких дел, других дел. Канал — это все-таки хобби. Так что вот как двигается, так двигается. С вами был Козел Альпийский. До новых встреч. Всем пока.